Жили-были в деревне Красноярского края дед, бабка и внучок Егорка. Однажды внучок Егорка попросил бабушку пожарить рыбу. Бабушка сказала ему: Внучок, а рыбы-то у нас нет. Возьми надувную лодку и вместе с дедом плывите по Енисею. И так вы наловите рыбы. доплыли, достали свои удочки, а про червяков забыли. Дед говорит Егорке: не переживай, мы сейчас доплывем до берега и накопаем червяков. В этот день дедушка с Егоркой наловили много рыбы. Все были счастливы и сыты. После ужина они подошли к Енисею и сказали: спасибо.